Всем привет, ребята! С вами я, Странник Даня. Сегодня 5 августа, и я поехала с другом Ваней на ручей. Мы ездили на велосипедах. Ехали мы 5 минут. Ребятушки, мы приехали на этот ручей, наверное. Это ручей или пруд? Ручей. Это ручей. Такой ручей. Вот такой ручей. Вон другая сторона. Малина. Ты хочешь малину украсть? Украсть надо.